Я ее не узнал. Она повзрослела, бросила пить, сменила парфюм, купила другую помаду. Она теперь носит пальто, перестала курить. Она излучает лишь счастье и чистую радость. Она была не одна. Ее обнимал мужчина. Держал ее за руку, целуя в смеющийся рот. Да и я не один теперь. Но погрязшую рутину я все время ждал. Ждал так, как никто не ждет. Я любил ее, не отдавая в этом отчет. Я знал ее наизусть, посвящал ей стихи. Я ждал, что однажды она передумает и придет. Но она не пришла. А я все еще помню, как пахли ее духи.